Я спросил тебя, зачем идете в гору вы? А ты к вершине шла, а ты рвалась в бой. Ведь Эльбрус из самолета видно здорово. Рассмеялась ты и взяла с собой. И с тех пор ты стала близкая и ласковая. Альпинистка моя, скалолазка моя. Перший раз мене і тріщини не улыбалась ти, скала ласка моя. Гори як люди, вони люблять сильних. Чим вища гора, тим складніший характер. Протистояння наповнюється певним сенсом, коли людина збирається зійти на вершину. Особливо, якщо вона саме висока на планеті. І лише перемога. Може принести задоволення, навіщо йдете вгору ви? Це питання від Володимира Висоцького не перестають задавати ті, хто залишається на рівнині. Це мрія. якщо ти чим то займаєшся, однім то хочеться самого високого, самого амбіціозного. Тому конкретно по цій причині пішов на Єверест. Але не кожен з цим згоден навіть. властный сын. Честно, я никогда не хотел подняться на Эверест. Мне, мне кажется, это было бы неплохо, но я, наверное, бы не поднялся. Хотя... Хоча... Ну, я не против. Я не хочу, чтобы мой папа был, ну, как, как все люди в основном. А в грустный, я хочу, чтобы он выделялся. Ну, пора. Если мечта, вот, ее на очень-очень хочется подняться, то да. Но если так, чуть-чуть, просто, ну, не сильно, то не надо подниматься. Надо сначала, ну, правильно папу сидел, начал Надо починать спочатку з невисокі гори, потім начинає на найвисоку. сьогодні. У Дмитра Семеренко зіркова година. Він перший громадянин Дніпра, який піднявся на Еверест. Слава наздогнала його на рівнині. І все ж таки, хто він такий, Дмитро Семеренко? і що відрізняє його від інших мужество? Чесність. У вас вот эти волнения были, насколько сильными они были? Ну, однозначно, волнения были, без этого никак. В любом случае, горы очень непредсказуемы, поэтому там может произойти все, что угодно. А, конечно же, я переживала, но отпускала я его с какой-то прям вот стопроцентной уверенностью, что он вернется целыми и невредимым. Были периоды, когда я очень сильно переживала, волновалась, но это был период спуска. А так в целом очень комфортно, потому что очень много информации дается. То есть каждый день оповещается о том, что они делают, где они находятся. И благодаря соцсетям можно спать спокойно. Но я очень сильно переживала за горную болезнь, потому что... Мы были на Эльбрусе, и я на себе это прочувствовала. Я переживала, что именно на этой высоте у него начнется горная болезнь, и ему придется спуститься вниз. До Эвереста были еще две вершины, Як шаги до максимальной высоты. Вообще, это э, ступени развития по горам, то есть нужно начинать с малого. Мало это был Эльбрус, на который мы не зашли э, дальше, как позже я выяснил, это же все-таки я перешагнул, когда поднялся на пик Ленина, нужно было сделать что-то среднее между пиком Ленина и Эльбрусом. А после пика Ленина уже можно идти на Эверест. Когда высота подкорена, душа наполнивается новыми темы ну, Самый пик ощущений все-таки был на вершине. Ну, что удалось, что ты смог это сделать. Потому что 90% людей вокруг меня говорило, что это как минимум нужно сделать не сейчас. Подожди год, потренируйся, подготовься, там, получи больше опыта. Но не сейчас. Поэтому ты преневмогая себя, свои возможности, свои силы на характере, добиваешься того, чего ты хотел, своей цели. И находясь на самой вершине, ты получаешь массу удовольствия. То есть действительно ты ощущаешь, что ты стоишь на самой высокой точке. Парадокс. Но каждая интересная идея имеет свою интересную предысторию. Идея пришла примерно вот, там, на, наверное, за неделю до 4,5 месяца. Вот перед Новым годом что-то вот проснулся понял, что мне снятся горы, понял, что я этого хочу, и решил э, искать способ туда подниматься. У нас был вариант подняться с Мельниковым, это из Америки, есть один человек, но он очень долго нам урыжил голову, нам я имею в виду с Ромой, потому что Рома из Львова, городечный, он разделял мою идею, мы познакомились с ним на Эльбрусе, он разделял эту идею, он сказал, окей, класс, давай, давай думать, давай готовиться, мне это тоже очень интересно. И когда мы вот приняли это решение, что мы туда идем, мы вместе искали он по своим каналам, я по своим. Таким образом, в Фейсбуке появилась информация Тараса позднего, компания Кулуар, что он из Белой Церкви, что он организовывает поход непосредственно на Эверест в мае месяце. Мы связались, встретились в Киеве. Когда мы приехали в Киев на встречу, Тарас сказал, что возможно с нами еще пойдет Ирина Галай. Она вообще из Мукачева, но живет в Киеве. Ирина Гала – это первая украинка, которая была на «Эвересте» в 2016 году. Вот. Я говорю, а зачем ей туда-то же? Она была. Она говорит, она пойдет на уходце без кислорода, что невероятно сложно. Я это прочувствовал на акклиматизационных выходах. Мы встретились в Киеве, решили, что как это будет, кто какого, какие на себя берет обязательства, где нас встречает. Проговорили именно по пунктам, то, что касалось реализации проекта. Все і вернулись по родине, по, по своїм родним городам і тренуватися усилено тренуватися і готуватися. Як готуватися до висоти, на якій ти ніколи не був? Різні люди говорять про це, ґрунтуючись на своїх відчуттях, але співпадіння виключені, тому що маршрут, команда та погодні умови можуть бути абсолютно різними. Вчора я був на тренуванні на кросфіті. мой близкий приятель хочет пойти на Эверест. И он мне говорит, проконсультируй меня, подготовь меня. Вот я был вчера на тренировке и думал, ну, что, что, же, что же ему лучше порекомендовать, с чего начать. У него есть немножко лишнего веса. Так вот, когда ты заканчиваешь тренировку по кроссфиту, ну там час, а в моем случае это было полтора-два часа индивидуально, то ты становишься на степер и еще идешь там час на этом степере. То есть, вот это вот на характері нужно идти, три часа тренуватися, і навіть не обсуждати, закончилась тренировка по и Ти себе говоришь, вот тільки зараз починається моя тренировка. Ще ніхто в Дніпрі не готувався до такого сходження. Проконсультуватися нема у кого. Але розрахунки треба обов'язково робити. Вся відповідальність. для на молодого тренера я сразу же посмотрел ну, как у любого допустим вида спорта есть какие-то свои профильные движения да я понимал что это восхождение постоянная работа на ногах работа с, с, с отягощением работа с с избытком с избытком с недостатком кислорода мы сразу же с димой начали заниматься этими профильными движениями то есть постоянно были включены в работу ноги какие-то тяговые движения руками потому что там были непосредственно подъемы и удержание за трос он постоянно работал в жилете или с отягощением и потом после того как он прошел медицинское обследование в киеве мы учитывали его анаэробные и аэробные способности и я ему начал уже давать кислород маску которая вызывает гипоксидное голодание то есть она схожа примерно к тренировкам на возвышенностях то есть и мы уже давали нагрузку уменьшая объем потребляемого кислорода он 10-го поверху – комора атрибутів его екстремальних захоплень. В общем, у меня было три пуховки. У нас была экспедиционная, в которой мы ходили больше всего такого плана. Это легкая пуховка, просто там для ходьбы, для перемещения по, по лагерю. Там была... кстати, вот эта пуховка, ее, ее Вера, здесь, где Петровский альпинист. Очень теплая пуховка. Я в ней ходил в штормовом лагере. И самое теплая в котором был непосредственно штурм, вот это. Все очень технологично и довольно легко было минус 50 и было очень тепло вот варежки они состоят из двух частей пуховая часть mm -hmm. и верхонка вот эта верхонка но работать верхонке крайне неудобно ну, то есть, если ты берешь ледоруб, там и ты начинаешь засовывать в жумар руку в этой верхонке очень неудобно, она очень большая Поэтому в основном мы ходили вот так. Таким образом еще было нормально. А вот еще такие чуни есть. У ага. них очень удобно спать. Ты приходишь, меняешь теплые носки, одеваешь, они пуховые, ты в них спишь. Очень удобно. Вопрос по кошкам. Ну, я слышал, то что одеть ботинки и одеть кошки внизу какое-то колоссальная большая разница. Честно, я этого не заметил. Да тяжелее, да медленнее, но не так, как прям говорили, что ты приготовься к чему-то нечто. Ну, как по мне, небольшая разница была в том, чтобы одеть кошки и снять кошки на вершине и внизу. Ботинки. Они состоят тоже из двух частей. Вот это внутри валенок его одеваешь и потом засовываешь ногу непосредственно в этот ботинок одевается довольно быстро вот это считались у меня легкие ботинки и была опасность что я обморожу э, пальцы но все было окей и, и у меня были новые ботинки я у них проходил 26 часов и не было даже не то что обморожение а мозоли на пальцах то есть, я очень доволен этим ботинками Важность это вес и технологичность, чтобы сохранить его. На них цепляем кошки. Это было что классно. У меня 47 размер ноги в этих ботинках. И в кошках они чуть-чуть еще вот так торчат здесь. Получается, когда я становлюсь на ступеньку, это обычная лестница. Обычной да. лестнице. Да. Вот так вот они стоят. Моего ботинка хватало, чтобы поставить ногу вот так. То есть я не ставил ее на торец и не ловил баланс. Я ставил четко на две ступени. Это это очень классно. Я почувствовал разницу, когда видел люди становятся ну, вот так, она у них шатается, им приходится больше балансировать. Когда ты ставишь на две, ты зафиксированный. А вот я еще купил, мне посоветовали такие грелки, которые типа греют обувь, но они не работают на такой высоте они не работают, потому что там нет кислорода, а они питаются кислородом, чтобы греть ну, вот, Поэтому мы их все привезли обратно. Куча куча этих грелок, и мы оставлю. Может кто-то будет идти на меньшую высоту, кому-то понадобится. Вот так вот выглядит рюкзак. Это основной мой рюкзак, с которым я постоянно ходил. Можно назвать штурмовой. Он довольно легкий. То есть это технологичный удобный рюкзак в плане того, что важен вес. То есть его вес там до ну, 2 килограмм. И вот еще нам давали такие полотенца, не полотенца, а шарфы как это шелковые, когда мы проходили у них обряд лучший храме Молине. И он, он все время был со мной. Он всегда был привязан здесь. И он все время был на рюкзаке. Шерпы пока не пройдут этот религиозный обряд, их в горы затащить невозможно. Да, они и тебя спрашивают. А был ты там? Да, был. Ну окей, тогда пойдем. Для них это не очень суеверно, для них это нереально важно. Это спальный мешок, один из, Их должно быть три. Один мешок, в базовом мешок. лагере, а, ага. другой во втором лагере. И третий ты берешь с собой четвертый лагерь, штурмовой. Четвертый лагерь ты берешь спальный мешок, который рассчитан на температуру минус 40. Ага. У меня его вот здесь нет. Но с кислородом мне было гораздо теплее. То есть Нереально тепло, поэтому я не чувствовал большого напряжения из-за отсутствия тепла. Это каремат надувной, на котором ты спишь. Матрас, да? Да, матрас. Очень классная вещь. Ну, то есть важно выбирать то, в чем ты будешь идти и то, чем ты пользуешься. Это невероятно важно. Нет ничего на что не он стоит. Надувной? Да, он надувной. Но вот это важная вещь, вот, потому что она... Это матрас, и вот ты его уже ложишь на лед. Непосредственно положил на лед и на нем спишь. Поэтому это важно, сколько будет держать тепло. Потом уже ты залазишь в спальный мешок. Все должно быть в таких вот баулах, которые защищены от влаги. Особенно в базовом лагере. Потому что в базовом лагере днем температура поднимается до 35-40 градусов, может подняться жары. Вода, снег тает, и она может намокнуть. И сразу как только солнце зашло в тень, это превращается в минус кошки. В у меня завернуты штаны, потому что я чехол где-то там потерял. Это обычные кошки автомат. Вот они цепляются красным ботинок. То есть процедура складывается таким образом. Сразу ты одеваешь внутреннюю вальню. После этого ты его засовываешь в ботинок. Потом начинаешь обтягивать все вот эти стяжки. Затягивать их, чтобы зафиксировать ногу. После этого ты одеваешь защитную. И непосредственно кошки на базовом лагере она такая же быстрая как сейчас вот примерно все то же самое ничего там нет военного на высоте ну ты сам по себе немножко медленнее поэтому медленнее но опять же ничего военного нет вот так вот, вот выглядит твоя нога лично мне ни разу не помогали не снять, не одеть кошки. Я и не просил, в принципе, об этом, потому что чувствовал себя нормально. А ты не можешь быстро идти, потому что если быстро что-то подделаешь, ты потом дыхание восстанавливаешь глобально а, долго. То есть ты сбиваешь ритм, да? Да. До базового лагеря мы вообще, вообще шли очень быстро. Не то что быстро, а очень быстро. Мы обгоняли всех. Вот попробуйте в этой перчатке вот так вот работать. А знаете, что я должен сделать? Я должен пальцем перещелкнуть и вытянуть его. Для чего? Чтобы вставить сюда веревку, например, вот эту. И защелкнуть. И вот таким вот образом она двигается. То есть ты вверх. Через какой промежуток времени эту операцию надо повторять? Иногда каждые 10 метров, иногда через 50 метров. Он тут в зависимости от рельефа. Ну, то есть в этой верхонке это сделать очень тяжело. Вот поэтому мы снимали. Вот так. И таким образом уже все получалось намного лучше. Ты же в этой перчатке. А пальцы как в этот момент себя чувствуют? Нормально. Ты работаешь, но ты контролируешь. Каждые 15 минут я проверял, все ли окей. А если я чувствую, что палец замерзает, я как здесь высовывал пальцы отсюда вот сюда, в кулак. И здесь вот работал кулаком, чтобы погнать кровь. Вот это ты вообще никогда не снимаешь. Это пояс? Да пояс, который ты продеваешь, к нему же крепится вся твоя система. А вот когда говорят, ты идешь к связке? Это означает, что по-простому на мне одет этот пояс, на вас одет этот пояс. Мы прицепляем его вот так. Друг дружке. Фиксируем карабин. И я цепляю к вам, и следующее так, таким. ну, условно так, mm -hmm. вы, вы же впереди, да. это же одна веревка, мы по одной uh -huh. веревке идем, вы впереди, вы подошли первые, перещелкнулись, пошли дальше, потом подошел я, я перещелкнулся, 7. это одна, одна линия, в которую мы идем. Вот такие вот есть еще, это для спусковые устройства, называется стакан, сюда пробиваешь веревку и с помощью нее спускаешься, очень удобно и быстро. Сірфінг, кайф, сноубординг. У сноубордін, три борту там між. Не Про непокору гори говорить той факт, що сьогодні на схилах Евереста людяними пам'ятками залишилося сотні трупів альпіністів з різних країн. Проте, Дмитро Семеренко впевнений в справедливості свого ризику. Я считаю 100% оправдан, потому что я общался до этого с Бобком. Виктор Бабок. он вообще это земляк мой, земляк из но у него 5 восхождений на Эверест. Но все они были, когда он уже жил в Москве с московской пропиской, поэтому ему не, не засчитали как украинец. Но он очень опытный альпинист, очень толковый. А, там, Галай, Ирина, и Сипавин, они все говорили, Абрамов, что ни в коем случае нельзя ночевать на этом лагере. Есть статистика. Порядка 18% не просыпаются. Из-за того, что организм истощен, это все идет в массе. Кислород у тебя есть, ты засыпаешь с кислородом. Но ты находишься на большой высоте, на 7900. Ты очень сильно устал. Поднимаясь вверх, спускаясь вниз, ты истощен полностью. Твой организм, ну, я похудал на 10 килограмм, к примеру. При том, что у меня вес там, с 9 класса один и тот же. Но там я похудал на 10 килограмм. Шерпы ⁇ народность в Схидном унепале. Яка стала синонімом носіїв-провідників в горах. На них лежить вся відповідальність за життя альпініста. Кожне із сходжень оцінюється в 5 тисяч доларів, що забезпечує сім'ю на рік. Коли Семеренко спускався вниз, то йому казали, що шерпа немає. Я ще не знав. этом я дізнав в базовому лагері. Я прийшов в базовий лагерь, компанія наші організатори розказували о те, що. вашего моего шерпа нет вот ты молодец ты спустился а два украинца которые были с тобой они слабые их спускали этот шерпа помогал им и вот и он погиб ну конечно же я возмутился мы начали ссориться потому что это вранье я знаю как было он судя по взгляду он такой ну не получилось эта теория эта идея у него тогда он рассказал как было через день а было следующее когда уже правду я узнал в катманду от того шерпы главного, который был с нами. Его зовут Таша. И теперь я не очень понимаю, правда ли это. Он сказал, что они начали спуск после нас на высоте 8800, буквально 50 метров по вертикали. Ему стало плохо, на него, у него была снежная слепота. И он пытался помочь своему товарищу и спускал его вниз. Их было трое. Один из них ушел вперед. Они вдвоем идут, он ему помогает. В этот момент он срывается и пролетает 200 метров по вертикали вниз. Таша. Травмирует очень сильно ногу. Очень сильно травмирует ногу. Вылазит наверх. Подходит к нему. Тот говорит, я уже не смогу тебя тащить, потому что у меня там травмированная нога. И это правда, потому что я видел его в больнице с обмотанной ногой. Типа, пойдем вниз. Он говорит, ты иди, а я, мол, тебя догоню. И все. Это так сказал Таша. И это было на высоте 8800. Но он не спустился. Альпіністи стверджують, що зона смерті починається з відмітки 8300. Усвідомити, що ти переступаєш, який то бар'єр, питання психології. У аквалангіста балони на спині дають кисень, у альпініста кожен зайвий кілограм ускладнює рух вгору. Більше було напряження надумане. Тебе предупреждає, ти дивишся фільми, ти читаєш інформацію, ти себе накручуєш. А по факту ты не ощущаешь, в зоне смерти ты или не в зоне смерти, но я имею в виду при восхождении штурм вес вверх и вниз, везде одинаково было тяжело. Не было там, что вот здесь легче, а вот здесь тяжело. Везде одинаково было тяжело. Нет там какого-то барьера, при котором ты ощущаешь облегчение или наоборот напряжение. С четвертого лагеря высоты 7900 нам нужно набрать почти километр, 950 метров. Мы выходим с рюкзаком, в котором есть баллон 6 килограмм, термос 2 килограмма с водой, запасные варежки грамм 300, запасные очки грамм 300, шоколад, там пол килограмма пауэрбэнки и камеры GoPro, которые я брал с собой. То есть он доходит до 10 килограмм, этот рюкзак, может быть 12 у кого-то, но ну, в районе этих пределов. В детстве Дима мрия встать космонавтом. Поднявшись на высоту 8848 метров, Вин максимально приблизился до своей романтичной цели. Чи можно и ее занести в залик? Очень хороший вопрос, как раз думал об этом. Находясь на вершине, смотря вот как раз на стратосферу, на темную верху. думаю, вот вот же он космос, он стал ближе. Считается ли это или не считается? Но я понял для себя, что это не считается, это самообман. Поэтому эта, эта мечта у меня остается слетать в космос. Я думаю с Айлон Маском теперь это намного... Больше всего нравится мне в Диме, что он всегда говорит правду. Нравится она людям и не нравится она людям. И вторая черта – это его твердолобие и упертость, которая любой ценой он достигнет поставленного задания мной, им, командой или вот его упертость. У каждой человека есть головная риса, как основа характера, Яка больше всего ей подобається? Со временем, с возрастом, ценности меняются. Раньше для... я ценил очень преданность. Считал, что это важно друг другу. Вот мы же были ребята, все там э, в юности, в подростковом возрасте попадали в разные ситуации, особенно с определенным характером, таким как у меня. Я часто попадал в провокационные э, обстоятельства, при которых нам приходилось отстаивать свою правоту кулаками. Для меня важно был друг, который не бросает меня в такой беде. И я оценил эту дружбу, если вот он стоит со мной до конца. На данный момент э, мудрость, считаю, одним из важных факторов. Мудрость, честность самим собой. Вот, наверное, все-таки для меня более важнее сейчас в моем друге мудрость и честность по отношению ко мне и к друг другу. Никто не поворачивается с подорожей таким, каким он был раньше. Час и обставанный. Змушують на багато речей дивитися інакше, зупинитись, озирнутися. Вчителі тільки відкривають двері, далі вийдете самостійно. Дмитро Семеренко вже вибрав для себе нову висоту, яку мріє підкорити. Але це вже тема для іншої розповіді, сколько слов і надіж, сколько пісень і тем. Горы будут у нас и зовут нас остаться, но спускаемся мы, кто на год, кто совсем, потому что всегда, потому что всегда мы должны возвращаться. Так оставьте ненужные споры, я себе уже все доказал. Лучше гор могут быть только горы, На которых никто не бывал, На которых никто не бывал.